Bon, ma tâche va être un petit peu compliquée parce qu'il faut le temps de la traduction. Мне будет немножко трудно говорить, потому что нужно оставить время перевода. Я перевожу менее быстро на русский язык, прошу меня извинить. Je veux d'abord vous dire mon émotion de me trouver parmi vous. Сначала хочу сказать, что я очень рад быть сегодня среди вас. C'est un moment toujours très fort que de découvrir des personnes qui pensent comme vous, loin de chez vous. Это всегда очень волнующий момент, когда мы открываем людей, которые думают так же, как мы, но далеко от нас. Ma présence en Russie a d'abord plusieurs significations militantes, immédiates, concrètes. Мое присутствие здесь, в России, имеет несколько конкретных объяснений. Je ne suis pas en train de faire du tourisme politique, Я не занимаюсь политическим туризмом, je suis en train d'agir. я действую. La première forme d'action, c'est de rencontrer Sergueï Udaltsov. Первая форма действия – это встреча с Сергеем Удальцовым. Je veux que l'opinion de mon pays et des différents pays où ma parole peut être entendue sache qu'en Russie, nous avons un partenaire politique, un groupe politique. Я хочу, чтобы общественное мнение моей страны и других стран, где мой голос может быть услышан, знало, что у нас в России есть политический партнер, Avec qui nous aurons des discussions, des actions communes, et que par conséquent, la Russie n'est pas un petit archipel du mal, où il n'y aurait qu'une catégorie politique, Poutine, les poutiniens, et aucune pensée critique ou alternative. с которым мы будем проводить дискуссии и совместные действия для того, чтобы все знали, что Россия не является каким-то маленьким архипелагом зла, и что в ней живут не только сторонники Владимира Путина. Il est très important qu'on commence à faire voir cette sorte de réseau mondial que nous constituons. Очень важно, чтобы был виден, видна эта сеть на мировом уровне, которую мы стараемся построить. Il est important qu'on voit que dans tous les pays, il existe des relais. Очень важно, чтобы вы знали, что во всех странах у нас есть союзники. Évidemment, dans chaque pays, chacun mène ses affaires à sa façon, et c'est ce qui est bon. Конечно, в каждой стране каждая сила ведет свои собственные дела, и это хорошо. Je ne suis pas venu de Paris pour vous dire ce qu'il faut faire. Я не приехала из Парижа, чтобы объяснять вам, что вам надо делать. Et je crois que je vais trouver tout seul ce qu'on peut faire en France sans vous demander votre avis. И я думаю, что я тоже сам могу знать, что мне делать во Франции, не спрашивая ни у кого его мнения. Mais c'est important qu'on entende le nom de Sergueï Udaltsov. Но очень важно, чтобы имя Сергея Удальцова было известно. Parce que les puissances atlantistes liées aux États-Unis d'Amérique ont l'habitude de construire tout le paysage politique eux-mêmes. Потому что атлантические силы, связанные с Соединенными Штатами, обычно стараются создать весь политический пейзаж сами. Pour eux, il y a d'un côté Poutine, Для них есть, с одной стороны, Путин, et sinon d'autres libéraux, comme M. Navalny. а кроме Путина есть другие либералы, например, как Навальный. Comme si en Russie, il n'y avait plus de gauche, Как будто в России больше нет левых сил, plus de courant humaniste, нет движений близким к гуманизму, plus de successeurs à la grande idée qu'a été la révolution d'octobre 1917. больше нет наследников той великой идеи, которая была Октябрьской революцией. Par conséquent, en venant ici, ceux qui m'entendent savent que oui, il y a un courant progressiste en Russie. Когда я приезжаю сюда, то те, кто слышит меня во Франции, знают и будут знать, что есть в России прогрессивное течение. Et comme il faut bien qu'il y ait un nom, alors c'est celui d'Udaltsov. И поскольку нужно давать вещам имена, это будет имя Сергея Удальцова. Notre première difficulté est de redessiner les paysages politiques dans nos pays. Наша первая задача – это заново нарисовать политические пейзажи в наших странах. Donc je considère
que cette première partie du programme est accomplie. Я считаю, что это первая часть программы сделана. La deuxième concerne la participation individuelle de chacun de nous à la construction de l'ordre du monde. Вторая задача – это участие каждого из нас в создании нового мира. Nous sommes dans un moment très dangereux. Мы находимся в очень опасном моменте. Je partage l'appréciation de Sergueï sur cette question. Я разделяю мнение Сергея на этот счет. En Syrie, il n'y a pas longtemps, nous sommes passés à 2 doigts d'une possible escalade qui aurait conduit à une catastrophe. В Сирии совсем недавно мы были очень недалеко от возможной эскалации, которая могла бы привести к катастрофе. La première tâche que se donnent nos adversaires, c'est d'entraîner le peuple de leur côté, de leur faire croire, comme je vous l'ai dit il y a un instant, à une vision du monde. Первая задача, которую ставят перед собой наши соперники, наши идеологические враги, это увлечь за собой народ и увлечь их за своим видением мира. Du côté de l'Union européenne, la Russie, c'est un tout maléfique. С точки зрения Евросоюза, так как это представляется в Евросоюзе, Россия это нечто единое целое, Visible, maléfique. злое, да. Comment? Да, это зло, mal. Voilà. Et par conséquent, on devrait tout de suite s'armer, s'organiser, se mobiliser pour faire face aux dangers russes. Поэтому мы должны мобилизоваться, мы должны вместе, все должны в этом видении, все должны мобилизоваться против этой русской угрозы. Pour arriver à faire croire à ce roman, toute l'histoire elle-même est effacée. И чтобы заставить людей поверить в этот роман, в эту историю, вся история переписывается. Et on oublie d'abord notre histoire commune dans la victoire contre l'Allemagne nazie. Например, забывается история нашей общей победы в войне против нацистской Германии. Et ça, au moment même où dans tous les pays d'Europe, il y a une recrudescence des courants d'extrême droite. Тот самый момент, когда Jusqu'en Allemagne. по всей Европе и даже в самой Германии мы наблюдаем оживление этих фашистских сил, этих сил крайне правых сил. Mon point de vue est le suivant. Вот моя точка зрения. La Russie est pour la France un partenaire indispensable, Россия является для Франции обязательным партнером, pas un ennemi. не врагом. Le peuple russe est un peuple ami du peuple français, Русский народ – это дружественный народ для народа Франции. parce que nous avons partagé des combats ensemble Мы разделяли битвы, et parce que nous avons eu de nombreux projets communs. и многие другие совместные проекты. L'histoire des peuples ne doit pas appartenir seulement aux puissants. Elle nous appartient. История народов не должна принадлежать только сильным мира сего, она должна принадлежать нам всем. Je ne parle pas seulement de la guerre Я говорю не только о войне et de la lutte commune contre les nazis. и о совместной битве против Mais нацистов. par exemple, en Russie, c'est de Russie qu'est parti le premier cosmonaute français. Ну, например, именно из России вылетел в космос первый французский космонавт. Je le sais, Я знаю это. j'y étais. Я был там. Se réapproprier l'histoire de notre peuple et de nos peuples est très important. Мы должны снова взять в свои руки историю наших народов. Quand je viens ici le 9 mai, c'est un acte militant pour dire les Russes sont nos amis. Когда я приезжаю сюда 9 мая, это намеренный акт, чтобы показать, что российский народ наш друг. Je ne veux pas de guerre avec les Russes. Я не хочу войны с русскими. Chaque fois que je dis dans un rassemblement en France, pas de guerre avec les Russes, tout le monde applaudit. Каждый раз, когда во Франции на митинге я говорю, мы не будем воевать с Россией, все хлопают.
Et pourtant, de toutes les façons possibles, on a l'impression que c'est une guerre qui se prépare. И несмотря ни на что, создается впечатление, что готовится именно война. Il faut donc lutter avec beaucoup de soin pour bloquer tout ce qui conduit à la guerre. Поэтому нужно бороться очень тщательно против всего того, что может привести к войне. Bien sûr, il y a le combat politique global. Конечно, есть глобальный политический, Il y a aussi глобальная борьба, le comportement personnel. но есть также личное поведение каждого. Si les Russes ne sont pas des ennemis, alors il faut aller les voir. И если русский народ не является вражеским, то нужно Et quand ездить on a в un Россию. camarade qui est en prison, on va le voir. Когда есть товарищ, le который в défend. заключении, то нужно его поддерживать, нужно его защищать. Voilà de quoi il faut partir. De ce que nous avons en commun. Вот от чего нужно исходить от того, что у нас есть общего. Moi, je ne suis pas venu pour me disputer avec M. Poutine. Я приехал сюда не для того, чтобы ссориться с господином Путиным, Je suis venu fraterniser avec mon camarade Udalsov. но для того, чтобы показать мое братство с товарищем Удальцовым. Et cette évolution de la Russie vers nos positions n'est possible que si vous vous développez. Эволюция России в сторону наших идей возможна только если вы будете развиваться. Nous en avons besoin. Nous. Мы в этом нуждаемся. Donc, il faut approfondir les idées, Поэтому нужно углублять идеи, les programmes программы, qui nous permettent de répondre à la crise que traverse la civilisation humaine. которые позволят нам ответить на кризис, который пересекает человеческая цивилизация. C'est une crise terrible. Это ужасный кризис. Pour la première fois dans l'histoire, c'est l'existence même de l'espèce humaine qui est en cause. Впервые в истории само существование человеческого рода находится в опасности. Aucune génération avant nous n'a été confrontée à ce problème. Ни одно поколение до нас не вставало перед такой проблемой. Il n'y a pas de chemin écrit d'avance. Нет никакой дороги, которая написана заранее. Il va falloir le dégager nous-mêmes. Мы должны будем делать эту дорогу сами, открывать эту дорогу сами. C'est la raison pour laquelle nous travaillons à échelle internationale à organiser des regroupements. Вот почему мы работаем над тем, чтобы создавать сотрудничество на международном уровне. Notre situation, pour l'instant, est très différente d'un pays à l'autre. Наша ситуация очень разная в одной и в другой стране. В разных странах очень разная ситуация. En ce moment, nous sommes en train de construire une alliance des partis comme la France Insoumise, Podemos en Espagne, Bloco au Portugal et le parti rouge-vert danois et suédois. Peut-être que d'autres vont nous rejoindre dans les prochaines semaines. Сейчас мы пытаемся создать союз между партиями «Непокоренная Франция» во Франции, «Подемос» в Испании, «Блоко» в Португалии, «Красно-зеленая партия» в Дании и в Скандинавии. Возможно, другие партии присоединятся к нам в ближайшие недели и месяцы. Nous avons en commun une vision de la nécessité de dominer la crise écologique qui s'avance. И нас объединяет наша идея того, что необходимо справиться с экологическим кризисом, который наступает. La racine de cette crise aujourd'hui est dans le productivisme capitaliste. И корень этого кризиса сегодня в капиталистическом продуктивизме. Le développement de cette entente est extrêmement encourageant. Развитие этого союза дает нам повод многих надежд. Et maintenant, par ma visite et d'autres qui ont lieu, nous commençons des contacts en vue de la formation d'une sorte de club mondial. И сейчас, вот благодаря этому визиту сегодня в Москву и другим возможным путешествиям, которые будут в будущем, мы пытаемся начать строить базу будущего мирового клуба наших сторонников. Il ne s'agit pas de créer, je ne sais pas quelle direction politique mondiale, ce n'est pas possible. Конечно же, речь совсем не идет о создании какого-либо мирового руководства.
mais un lieu où en toute liberté, on se retrouve, on échange. Но просто место, где мы можем все вместе собираться и обсуждать. Sergueï, nous espérons te recevoir en France Сергей, мы надеемся, что ты приедешь во Францию pour une séance de travail avec les représentants de ces différents partis dont je viens de parler. на сеанс работы с представителями всех этих партий европейских, о которых я только что говорил. De mon côté, en octobre prochain, j'irai aux États-Unis d'Amérique rencontrer Bernie Sanders. С моей стороны, в октябре я поеду в Соединенные Штаты Америки, чтобы встретиться с Берни Сандерсом. Déjà, nous sommes assurés de la participation de nos amis au Canada Наши друзья из Канады также будут участвовать. et de plusieurs partis de l'Amérique latine. И несколько партий из Южной Америки. Dans ces conditions, on peut dire que nous sommes en ce moment en train d'avancer. В этих условиях можно сказать, что мы сейчас движемся вперед. Mais il faudrait aller plus vite. Но нужно было бы это делать быстрее. Et surtout, dans chacun de nos pays, il faut élargir notre influence. А главное, в каждой из наших стран нам нужно углублять свое влияние. Faire comprendre l'enjeu que représente la paix. Нужно показать всем, что такое мир, насколько это важно. Ce n'est pas compris partout. Многие этого не понимают. Pour beaucoup d'opinions, la guerre est une affaire lointaine et exotique. Во многих странах для общественного мнения война – это что-то очень далекое и экзотическое. En Syrie, en Irak, В Сирии, в Ираке. sans se rendre compte que l'onde de choc de la guerre se rapproche de nos pays. Они не понимают, что волна от этой войны приближается к нашим странам. En ce moment, la remise en cause par les États-Unis d'Amérique du traité avec l'Iran provoque un alignement de tous les pays en deux blocs qui à tout moment peuvent s'affronter. C'est une situation très dangereuse. В настоящий момент Соединенные Штаты пытаются пересмотреть договор с Ираном, и это ведет к созданию двух блоков стран, которые в любой момент могут столкнуться друг с другом. Et les Français qui croyaient que tout ça était bien loin découvrent que cette affaire arrive à l'intérieur du petit bassin méditerranéen et oppose les pays qui s'y trouvent. И французы, для которых это все было очень далеким, открывают, что все это приближается к Средиземноморскому бассейну, и значит может их касаться очень прямо. Si bien que c'est non seulement notre voisinage, mais parfois même notre propre population qui est directement concernée par ce conflit. Поэтому конфликт касается не только нашего ближнего зарубежья, не очень далеких стран, но и даже жителей нашей собственной страны. Dans la période récente, la position de la Russie est devenue incontournable. За последние годы позиция России стала ее невозможно игнорировать на международном уровне. Que ce soit au Moyen-Orient На Ближнем Востоке ou en Europe. или в Европе. Et par conséquent, nous avons intérêt à ne pas laisser le devant de la scène aux seuls puissants. Поэтому нам нельзя оставлять место на сцене только сильным мира сего, только руководителям. Et à leurs conflits. И их конфликты. Il faut qu'on montre qu'il existe un réseau de gens qui sont des amis et ne veulent pas de la guerre. Мы должны показать им, что существует сеть, международная сеть людей, которые дружат между собой, союзничают и которые не хотят войны. Vous n'êtes pas des Russes. Вы не русские, Je ne suis pas un Français. я не француз, Nous sommes des camarades. мы товарищи. Et d'abord, ce que nous avons en commun. И самое главное, то, что нас объединяет. Il faut que nos adversaires politiques comprennent qu'il y a toute une part de l'humanité qui croit d'abord à ce qu'elle a en commun. Наши политические враги должны понимать, что есть целая часть человечества, которая прежде всего верит в то, что у нее есть общее. Voilà ce que je voulais vous dire. Вот что я хотела вам сказать. Et je crois que notre rencontre devant témoins И я думаю, что наша встреча перед свидетелями
при свидетеле. est le début de quelque chose que je crois très important. Будет началом чего-то, что, мне кажется, очень важно. Nos anciens ont commencé avec moins que ça. Наши предки начинали с меньшего. Que je réponde. Bon. D'abord, je me rappelais mon dernier voyage ici à Moscou. Во-первых, я вспоминала мои первые поездки в Россию, в Москву. Jamais j'aurais cru que je vais un jour à Moscou et communiste dans l'opposition. Никогда бы я не подумал тогда, что когда-нибудь я увижу в Москве коммунистов в оппозиции. Ça prouve que l'histoire est faite de mouvements. Это доказывает, что история – это дело движения. Bon. Des fois, des choses qui semblent ne plus devoir jamais changer, changent. Иногда вещи, которые, казалось бы, никогда не изменятся, изменяются. Ça vaudra sûrement pour nous. Наверное, это будет также верно о нас. Camarades, nous avons fait un travail théorique très profond Мы сделали очень важную теоретическую работу, pour analyser les conditions matérielles et culturelles de la lutte de notre époque. чтобы исследовать материальные и культурные условия борьбы в нашу эпоху. Nous avons distingué et défini d'une manière matérialiste un nouvel acteur dans l'histoire, le peuple. Мы изолировали и определили материалистским образом нового отдельного актера этой истории – народ. Le peuple, ce n'est pas une autre manière de dire les prolétaires. Народ – это не другая манера называть пролетариат. Non, ça désigne une réalité beaucoup plus ample, Это относится к гораздо более широкой действительности. celle de ce moment de la civilisation humaine où les gens vivent en ville et dépendent des réseaux communs pour survivre. Тот момент цивилизации, когда большинство людей живут в городах и зависят от этой общей технологической цивилизации. Qu'ils travaillent ou qu'ils ne travaillent pas, Кто работает или не работает, qu'ils soient actifs ou à la retraite, работающие или пенсионер, en train d'étudier учащиеся ou à essayer de survivre. и те, кто пытается выжить. Je ne vais pas faire une conférence sur le sujet, Не буду сейчас делать, конечно, конференцию по этому mais вопросу. m'adressant à un communiste, je crois que c'est important de commencer par la vision matérialiste que l'on a de l'histoire. Но поскольку я говорю с коммунистами, то очень важно объяснить ту точку зрения материализма, с которой я обращаюсь. À ce qu'est le peuple correspond une forme particulière d'organisation. Этому народу соответствует особая форма организации. Le mouvement. Движение. Le mouvement n'est pas un parti. Движение – это не партия. Je représente le mouvement La France Insoumise, Я представляю движение непокоренной Франции, pas le parti de gauche, не левую партию, dont je suis membre. чьим членом я являюсь. Cette distinction est très importante pour comprendre la nature des tâches que nous accomplissons. Это уточнение очень важно, чтобы понять, какие задачи мы ставим перед собой. Pour en parler, il faudrait en parler plus longuement. Об этом нужно говорить гораздо дольше. Il y a l'obstacle de la langue, Есть языковой барьер. les mots n'ont pas le même sens, Слова не обязательно значат одно и то же. les expériences politiques non plus. Политический опыт тоже очень разный. Alors, si on ne veut pas bavarder, mais parler sérieusement, Так что если мы не хотим болтать, а хотим говорить серьезно, il faut étudier les questions avec sérieux de près. нужно рассматривать эти вопросы очень серьезно. Je vais vous proposer le texte de mon livre qui s'appelle L'ère du peuple, Я могу предложить вам текст моей книги, который называется «Эра народа», parce qu'il a été traduit en russe. потому что эта книга была переведена на русский язык.
Ne croyez pas que ce soit de l'orgueil de ma part. Hein. Это с моей стороны не гордость, C'est plus facile de parler avec un texte dans la main. но просто гораздо проще объясняться, исходя из Ce n'est написанного pas une текста. grande œuvre de littérature. Это небольшое литературное произведение. Nous autres, les militants, nous avons souvent du mal à faire de la littérature. Мы активисты, довольно редко пишем. On n'en a pas le talent. У нас нет этого таланта. Alors, pour l'instant, voici le moment où nous en sommes. Nous construisons un réseau à l'intérieur de l'Union européenne. Вот где мы находимся сейчас. Мы пытаемся построить сеть внутри Европейского Союза, Il s'appelle Maintenant le peuple. которая называется «Теперь народ». Ce réseau est composé aujourd'hui de Podemos, Bloco, France Insoumise, Rouge, Vert, pardon, pas de rose, Эта сеть состоит сегодня из непокоренной Франции, партия Podemos, движение Podemos, Блоко португальский и красно-зеленые. Rouge, Vert, danois. D'autres discussions sont en cours. И другие разговоры с другими силами также идут. Il faut que Sergueï puisse participer à des rencontres. Нужно, чтобы Сергей мог участвовать в наших встречах. Vous ne devez pas rester à vivre tout seul dans votre coin. Вы не должны оставаться одни сами с собой в России. C'est très important pour nous de vous avoir dans notre propre évolution. Для нас очень важно, чтобы вы участвовали в Vos idées, votre connaissance, ваши идеи, ваш опыт, ce que vous apportez à la suite de votre histoire. то, что вы можете принести в вашу собственную историю. Il faut, comme on dit en français, faire sauter le poison. Нужно, как говорят по-французски, взорвать барьер. Voilà ce que nous allons faire. Chacun d'entre nous peut prendre une partie du travail Вот что нужно сделать, нужно, чтобы каждый из нас взял на себя часть работы, pour dialoguer avec des forces qui sont, avec lesquelles on a l'habitude de travailler. чтобы вести переговоры с теми силами, с которыми мы обычно имеем контакт. Я полностью хочу поддержать Жан-Люка в том плане, что в наших странах мы как раз должны заниматься тем, чтобы объединять разные левые социалистические силы в одну команду, в одно движение. И как непокоренная Франция на своей территории этим занимается, так и Левый фронт занимается тем же самым в России. Потому что вы должны прекрасно понимать, что как и во Франции, так и в России есть разные левые организации, партии и движения. У них своя история, своя практика, свои лидеры. Но мы должны все вместе создавать единую команду. И вот в России, в частности, есть уже хороший опыт самого тесного взаимодействия Левого фронта, наших товарищей из Объединенной коммунистической партии. Да, партии Ротфронт, партии Рот и ряда других движений. Мы считаем, что мы здесь будем объединять российских левых. Непокоренная Франция занимается объединением французских левых, европейских левых, А вместе мы должны создавать единое пространство для противодействия вот этой экспансии капитала, империализма и навязывания нам вот этой воинственной риторики, стравливающей народ. Как вы считаете, для левого движения в России и во Франции, то есть, точнее, у левого движения в России и во Франции общие цели и вызовы внутри ваших стран? И второй вопрос, как вы относитесь к тому, как российская власть обходится с протестующими, с митингующими в России? Je crois que nous avons beaucoup de questions communes. У нас очень много общих вопросов. Mais vous parlez le français, madame. Oui, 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 d'accord. D'abord, le mot gauche a été très abîmé. Во-первых, само слово «левое» очень испорчено.
parce qu'il a été utilisé par toutes sortes de gens qui en ont fait un usage qui a souvent discrédité l'idée elle-même. Потому что его использовали многие люди, которые дискредитировали саму идею. Ce qui est important, plus que les étiquettes, c'est le contenu. Но важнее этикеток является содержание. Et là, nous avons un deuxième champ de réflexion commun. Здесь второе поле для размышления, общее поле. Nous venons d'une tradition politique qui a fait une critique du capitalisme extrêmement fouillée. Мы исходим из политической традиции, которая очень тщательно критиковала капитализм. Mais qui pendant longtemps est resté aveugle à la compréhension de la crise écologique. Которая очень долго оставалась слепа к пониманию экологического кризиса. Pourtant, la crise écologique nous ramène à nos fondamentaux. Этот экологический кризис нас возвращает к нашему фундаменту идеологическому. S'il n'y a qu'un seul écosystème compatible avec la vie humaine, alors il y a un intérêt général humain et il y a donc des biens communs. Если есть только одна экосистема, совместимая с жизнью человечества, то это значит, что есть общий интерес. И идея Bien общего commun, intérêt général, c'est le fondamental de notre idéologie. Общее благо, общий интерес – это фундамент нашего Mais силы движения. Но нужно работать над этим вопросом. il ne s'agit pas de mettre un coup de peinture socialiste, plus un coup de peinture écologique, plus un coup de peinture républicaine, plus un coup de peinture socialiste, et on recommence le gâteau après dans l'autre sens. Non. Нельзя делать один мазок левого, другой социализм, другой мазок экологии и так далее. Il s'agit de formuler une doctrine globale. Нужно сформулировать глобальную доктрину. Je pense que nous avons beaucoup travaillé, nous sommes bien avancés. Мы очень много над этим работали, и мне кажется, что мы сделали много шагов вперед. Je ne sais pas si mes camarades ont eu le temps, eux, de faire ce travail. Nous allons en parler, on va se découvrir. Не знаю, и было ли время на это у моих товарищей в России, но мы об этом будем говорить, будем беседовать. Et puis le troisième point commun, c'est le besoin que nous avons de nous retrouver. Третий наш общий пункт – это то, что мы все испытываем необходимость объединения связи. Nous sommes en train de faire quelque chose d'extraordinaire. Мы делаем нечто необыкновенное. En moins de 30 ans, Меньше, чем за 30 лет, tout ce qui avait été accumulé pendant 2 siècles de pensée et d'action du mouvement ouvrier mondial a été détruit. за меньше, чем за 30 лет, все то, что рабочее движение накопило за 2 века борьбы и размышлений, было практически уничтожено. Le communisme s'est effondré, Коммунизм распался, la social-démocratie aussi. и также социал-демократия провалилась. Il ne reste plus rien. Не осталось ничего. Et nous, en aussi peu de temps, en utilisant une partie des matériaux du passé, nous sommes en train d'arriver à formuler une réponse politique globale. И за очень маленькое время, Extraordinaire. используя часть орудий прошлого, мы стараемся создать новую базу для правильного будущего. Nous venons d'avoir 10 années de victoire ininterrompue dans l'Amérique latine. Et peut-être que nous allons en avoir encore. Необыкновенно, с последних Bonjour 10 Madame лет Mondreau. было несколько очень важных побед в Южной Америке, возможно, будут другие. Et en Europe, clairement, c'est pas nous qui avons la main. Comme on dit, je sais pas comment on dit ça en russe. В Европе, Авантаж. конечно, не мы сейчас руководим. Можно я добавлю, там был вопрос обоим, да, нам. Je vais ajouter. Очень коротко. Какие проблемы? Проблемы у нас абсолютно одинаковые. Что во Франции, что в России. Во Франции у власти сегодня либералы, правые, буржуазные силы. В России то же самое. Вся риторика, которую озвучит Путин, патриотические слова, это прикрытие. Социально-экономическая политика, либеральная, правая. Это факт. Поэтому, как и во Франции, так и в России, ущемляются трудовые права, ущемляются права профсоюзов. Только французы молодцы, гораздо активнее защищают эти права.
Это сейчас наблюдаем. C'est ce que nous observons aujourd'hui. В России нам сегодня есть чему поучиться. Nous У avons des французских choses à братьев. apprendre chez nos frères. Но это общие проблемы, экологическая проблема. Mais ce sont des problèmes communs, des problèmes écologiques aussi. Это проблема всего мира. C'est le problème du monde entier, l'écologie. Bah, évidemment. Капитализм не может решить эту проблему, потому что общество потребления, оно нацелено Consommation не на защиту природы, ne vise pas la défense de la nature. а на прибыли, на обогащение. Et l'enrichissement. И это глобальное противоречие. Et c'est une contradiction globale. И так же, как во Франции масса экологических проблем, здесь, в Подмосковье, Ici, en Russie, nous avons beaucoup de вы problèmes. знаете, что творится с Vous savez, утилизацией мусора на этих мусорных полигонах. Это общие проблемы. ce sont des problèmes. То же самое, проблемы социальные, низкие доходы трудящихся, Les problèmes sociaux, les salaires très bas. низкие пенсии, конечно, у нас все гораздо хуже, чем во Франции. C'est bien pire ici en Russie qu'en France. Да, здесь, просто люди на грани выживания. Многие старики, рабочие, особенно в провинции. Personnes âgées, surtout en Provence. Поэтому общие проблемы, и мы обязаны Et nous sommes объединять нашу nous усилия. devons Обязаны. réunir nos forces, notamment Потому что у нас общий сегодня враг. parce que nous Мировой avons un ennemi en commun, Мировой империализм. c'est Общий враг. l'impérialisme mondial. И как власти противодействуют, да, тоже очень сходными методами. Мы видим столкновение полиции с народом в Париже, в других городах Франции. То же самое у нас. Периодически эти столкновения происходят, Ces affrontements ont lieu людей избивают, людей арестовывают, людей сажают в тюрьмы. Я думаю, что у нас в России санкции даже жестче, чем во Франции. Je pense que les gens sont plus nuancés que la justice. И у нас власть ставит задачу запугать людей вот этими арестами, запугать, чтобы не было протеста. Но я думаю, стратегически все равно, конечно, правда будет за нами, и народные движения победят. Вот, я представляю РБК, у меня вопрос к уважаемому Жан-Люку Меланшону. Значит, вопрос такого дипломатического характера. Ровно год назад, практически день завершились президентские выборы во Франции. С тех пор президенты России и Франции, да, действительно, неоднократно встречались, объявили о каких-то там программах культурного, общественного сотрудничества, я имею в виду, в частности, Трианонский диалог. Тем не менее, скажите, пожалуйста, как политик, за которым стоит 7 миллионов французских избирателей, в целом, по-вашему, в исторической перспективе, в том ли направлении развиваются наши межгосударственные отношения и как можно углубить или улучшить отношения, в том числе межгосударственные и на уровне гражданского общества? Спасибо. Une bonne solution pour améliorer les relations, c'est que ce soit moi le président. Очень хорошим путем улучшения отношений между странами было бы, если бы я был президент. Une autre, je l'ai dit tout à l'heure, il faut s'impliquer. Другой способ – это участвовать. Je suis là. Я приехал сюда. Je ne veux pas de la diabolisation de la Russie. Я не хочу, чтобы из России делали что-то дьявольское, Je представляющее suis là. дьявольское свете. Я Je приехал сюда. participe demain au défilé des immortels. Завтра я буду участвовать в шествии бессмертного полка. Ce matin, j'étais au monument Normandie-Niemen. Сегодня я был на церемонии памяти Нормандии. Je parle avec un homme politique russe et d'autres Я personnalités разговариваю politiques с russes. российским политиком. Nous devons tous faire tout ce que nous pouvons pour empêcher la création d'un nouveau mur de Мы должны discrimination. сделать все возможное, чтобы помешать созданию новой стены, которая бы разделила общество. C'est pourquoi j'ai utilisé l'expression banaliser les rapports avec les Russes. Вот почему я сказал о необходимости банализировать наши отношения с Россией. Il y a une droite, une gauche, В России есть правые, левые, как и у нас. une police qui est très répressive И есть полиция, которая чрезвычайно dans tous агрессивна. nos pays. Voilà. Des choses normales. Все это нормальные вещи. Tout n'est pas normal. Или вернее, они не Tout нормальные. n'est pas normal. Всё Mais nous, nous нормально. devons faire comme si Но мы nous étions dans должны, une situation normale. мы должны рассматривать Россию C'est как pourquoi другую c'est si страну. difficile pour moi de m'exprimer. Вот почему Je suis un ami d'un opposant à Сегодня M. Poutine. изъясняться. Я являюсь другом оппозиционера.
Mais en même temps, je ne vais pas venir en Russie pour insulter M. Но Poutine. одновременно я не приезжаю в Россию для того, чтобы оскорблять президента Путина. Je ne vais pas venir moi-même ajouter à la diabolisation Я de la не хочу Russie. добавлять к этому созданию дьявольского имиджа Il faut России. faire très attention Это очень à la façon de деликатная parler, миссия. d'agir. Я Voilà. должен очень осторожно говорить и действовать. Après, voilà, devant tous, j'invite M. Udaltsov à venir à Paris. C'est des choses Я comme ça qui приглашаю comptent. публично Сергея Удальцова приехать к нам во Францию. Après, ce sont les heures qui viennent qui vont décider de beaucoup de choses. Но в ближайшие часы многие вещи, наверное, прояснятся. Parce que va se poser la question de l'accord nucléaire sur l'Iran. Потому что очень скоро будет стоять вопрос договора, ядерного договора с Ираном. On va en parler tout à l'heure avec la presse française. Будем говорить об этом с французской прессой. Mais je connais la position de la Russie. Я знаю позицию России. Position de bon sens. Это позиция здравого смысла. Un accord est un accord. Договор – это договор. On ne revient pas tous les 2 jours dire ah, on a oublié à la page 10 Нельзя de dire через ceci, à день la page приходить 20 и de rajouter говорить, ça. на странице 10 или 20 Sans entrer dans les забыли détails, je то, vais le что faire avec vos confrères français qui s'y intéressent. La position française, pour l'instant, paraît plus Французская позиция пока что кажется floue. более-менее ясной. Je vais dire ça comme ça parce que j'aime pas trop parler de mon pays à l'étranger. Не люблю говорить о своей стране и за границей. Voilà. Le président français va être là à la fin du mois. Французский президент приедет в Россию в конце месяца. Vous m'interrogiez au début sur la façon d'avoir de bonnes relations. Ben, je vous Спросили, donne un как conseil, можно recevez-le иметь bien. хорошие отношения между нашими странами. Я даю совет, давайте. Parce que nos pays ont des хорошо questions, принять. ont des questions qui sont pendantes, mais bon, voilà, c'est leur représentation. Наши страны могут иметь Que ce soit ma согласия, présence но ou la это sienne, представитель. je considère que c'est un signe d'amitié. Я считаю, что и мое присутствие, и его приезд – это все знаки дружбы. Prenons la vie du bon côté. Нужно брать жизнь с хорошей стороны. Quoi faire d'autre? Что еще?